Всем привет, с вами я, Мотель Скок, и вторая часть охоты не вышла, я знаю. Вообще не было ни утки, ни грача, ни бобра, никого не было. И нам пришлось поехать домой. Завтра утром, наверное, поедем. Сниму видосик. И я даже не знаю, как назвать этот ролик. И тут я задам вам вопрос. И вы, пожалуйста, ответьте в комментариях. Чем вам так понравилось вступление в YouTube? Я же просто встал у стенки и начал говорить, чем так понравилось. И чем не понравилась зарядка правильно. Напишите в комментариях, пожалуйста. Будет интересно прочитать. Почему же? Почему не понравилась зарядка правильно, а вот вступление в YouTube просто очень понравилось. Я рад, конечно, но блин. Мне просто очень интересно, что я там такого снял. Ну, а пока мы приехали домой, я хотел бы вам рассказать кое-что. Смотрите, на данном ролике, самом моем посещаемом, вступление в YouTube. Да. И получается там 45 просмотров. Да, 45 просмотров. Почти 50. И вот из этих 45 просмотров подписались только 4 человека. То есть 41 человек смотрит без подписки. Поэтому подпишитесь на канал, пожалуйста. Ну, еще я вам хочу показать несколько вот фруктов, которые купили мы в гипермаркете. И я бы посмотрел. Просто я знаю, что вам это будет неинтересно, наверное, смотреть, но я все равно сниму. Посмотрел, похожи ли эти фрукты на фрукты. Итак, номер первый. Вот это. Это, вот такая вот кукурузка. И пишите в комментариях, похожи ли или не похожи. Еще есть вот такой вот банан. Вот такая вот морковка. Это я даже не знаю, что это, апельсин или мандарин. Напишите свои догадки в комментариях. Апельсин или мандарин. А это, я даже не знаю, что это. Какой-то помидор, может, оранжево-красный. Но я могу ошибаться. Ну что ж, Кирюшенька, а что вот это такое? Горох? Это такой горох. Или, как говорит Кирюша, лук, но это точно не лук, это горох, наверное, такой переростыш. Короче, тоже, как кто думает, пишите. И еще есть вот такой вот персик. Шуршавый очень, прикольный его. Пожмякать, шуршит. Такой вот персичек. А это у нас яблоко. Обычно трогайте подушки. Яблоко. Мы сейчас поедем и вас объем. А это гранат, наверное. И вас но это больше похоже на гранат. Это ж гранат. Пойдем. Короче, тоже кто думает, пишите в комментариях, что это. Это, я думаю, такой недокрашенный баклажан. Ну, баклажаны, лично я собирала, они были не белые, зеленые. Может, он заплесневел просто. Вот, короче, вот такой вот баклажан. Наверное, баклажан. Кстати, смотрите, снег немножечко подтаял. Я вам хочу показать огород. Вот так вот. И еще один интересный факт. То, что, смотрите, видите рябину? То, что она срослась. Это такой инстинкт, так сказать, у рябины от мороза. Она застывает и друг к другу потихоньку притягивается, как магнитные полюса. Семечко к семечку. Вот так. Это, наверное, перец чили. Или просто перец. Непонятный. Еще есть вот такой пупырышистый, наверное, это огурец. Это груша, по-любому груша. Это вот такой перец, тоже, наверное, зеленый. Это тоже перец, наверное, красный. Это груша.
Ну, вот такие вот штучки из гипермаркета. И еще я вам хотела показать кое-что. Видите, нами магазин. Смотрите, вот такие вот телефончики. Кто-нибудь еще помнит? У нас такой остался. Кстати, он реально звонит, просто выключит сейчас. Алло? Да, конечно, скоро подпишется. Слышали? Нужно подписываться на мой канал. Естественно. Ну, подписывайтесь, ставьте лайки, нажимайте на колокольчик. Всем пока!